Всем здравствуйте. Так, вроде запись началась. Так, это тюльпаны, которые мы рисовали в предыдущем видео. А сегодня будем рисовать природу. Так вот, тюльпашки. Очень симпатично получилось. Так, убираем. Все, сейчас будем рисовать природу. Посмотрим, что у нас получилось. Получится. Будем импровизировать опять же. Здесь будет далеко, а здесь будет близко. Посмотрим, что получится. Все, что далеко, у нас все сиреневых оттенков. Сиреневые оттенки абсолютно разные. Теплые, холодные. Так. Ну что, берем все оттенки сиреневого и туда все добавляем. Синий, коричневый. В общем, поскольку у меня определенной картинки нет, как бы что я хочу, то есть я еще не знаю, что я хочу. Мы сейчас посмотрим, что из этого получится. Просто вот здесь будет даль, а здесь будет то, что ближе. Здесь, допустим, будет дерево. Ну, посмотрим. А там вдалеке горы, поля. Так что начинаем. Самая такая сиреневая. Немножко получилось красновато. Все, поехали. Очень темно, товарищи. Возьмем посветлее. Оно высохнет, будет светлее. Пробелы я люблю, то что пробелы, ничего страшного. Это не картина маслом. Вот немножко такой цвет. Так, нужна волна, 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 волна. Волна это у нас поля, поля. Давайте немножко зелененького добавим. Так. Ну вот дальше уже желательно потемнее сейчас. То есть то, что ближе, уже желательно потемнее. Так, здесь мы делаем все зеленые цвета. А, сейчас мы еще с вами, вот хочется какое-то дерево, сейчас мы наметим дерево. Дерево, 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 дерево. Дерево, дерево. Вот такое дерево. Что хотим, то и творим. Ну, все равно что-нибудь получится. Знаете, как интересно рисовать из головы? Теперь возьмем коричневые оттенки, которые перемешиваются у нас с зеленым. И вот так делаем. И вот так. Все. Акварель рисует сама. Если правильно приноровиться, то она очень все будет симпатично получаться. Не понимаю, что я рисую. Посмотрим, что получится, то получится. Нет, нам нужен оранжевый, оранжевый, оранжевый. Здесь будет солнце, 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 солнце. Вот что-то светленькое, да, вот светленькое. Видите, разные цвета. А потом там уже подкорректируем, что как.
Очень люблю вот этот зеленый, светло-зеленый. Он такой солнечный цвет, красивый. Опс. От влаги сгибается бумага. Ну, ничего страшного. Так, что дальше? Что дальше, неизвестно. Так, темно. Под деревом, как правильно, темно. Делаем вот так. Ну, не только под деревом. В общем, тут свет, а тут света нет. Так, что еще? Так. Рисуем тут деревья. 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 Ой, ляпаю. Не пойми, чего ляпаю. Ну что, приступаем к дереву. Желтенького. Желтое это у нас солнце. Желтое это солнце. Так скучно. Давайте еще коричневое возьмем. О, поярче. Превращение. Ну что, надо, чтобы подсохло немножко. Нарисуем домик. Вот здесь. Нет, вот здесь домик нарисуем. Сейчас возьмем маленькую кисточку. Не знаю, в тему будет этот домик, не будет, но...
загримируем. В общем, тут что-то. Хозяйство. Так, тихо. Тихо. Так, под крышей обязательно надо сделать темное. Ну, пускай подсыхает. А мы сейчас займемся опять деревом. Будем делать ствол. Берем темную краску. Ну что, сделаем кустики. Сейчас сделаем кустики. А спереди будет травка. Ну, чтобы не было так пусто. Так, вот примерная картина. Задний план, передний план. Передний план прорисовываем наиболее, не то чтобы четко, но ярче. А вот здесь, конечно, у нас непонятно, что поля.
Надо как-то подчеркнуть это немножко. Сейчас сделаем и все испортим. Ну, экспериментируем же. А вот так вот сделаем. Все, здесь поля, огороды. И что-то здесь такое интересное. Про птичек забыли. Где сухие места, рисуем птичек. Так, птичек, птичек тонкой кисточкой. Ну, желательно, где сухие места. Давайте вот еще немножко подчеркнем. Окошко. То есть, когда подсыхает, уже можно что-то где-то корректировать, а то иначе у вас все поплывет. Птички, птички, птички. Сильную стаю не будем рисовать. Но они просто дополнят как бы картину, пустые места какие-то. Ну и третье. Ну и четвертое. Ну ладно, и пятое. Так, вот здесь у нас пустовато. Пустовато. Или не пустовато? Мы здесь нарисуем дерево. Это дальний план. Вот и все. Видите, все расплывается, все ничего. А мы сейчас немножечко обозначим. Когда картина высохнет, это будет немножечко другой, ну, как бы результат. Потом в следующем видео я вам покажу. Все, всем спасибо. Надеюсь, что видео записалось и сохранилось. Всем хорошего дня.